песню. Она, в общем, веселая, но сейчас я играю еще в еще более веселой аранжировке, посвященной теме, которая обычно принято считать не самой веселой. Ну, послушайте. Это случится со мною тогда, когда к порогу подступит вода, когда внезапный свет одеялом цветным накроет меня с головой, и полетит телеграмма и весть, а я уже буду совсем не здесь, я уже буду там, где небесный фрегат позовет меня за собой. Кто-то мне тихо скажет привет, где ты мотался так много лет, что ж ты, хороший мой, заиграл свою жизнь, залистал, замечтал, заболтал, и я окажусь на другом берегу, там все, что я знаю, и все, что могу, выброшу на волной, на мокрый песок, как ржавый металл. И, может быть, встречу у самой воды своих любимых, своих родных. Может, узнаю все, что светило мне сквозь мои яркие будни. И мне станет стыдно за то, кем я был, и мне станет стыдно за то, как я жил. И будет новый день, ослепительный день, и он будет мне судным. Спасибо вам большое. Сейчас совсем новая песня. Вот буквально недавно ее закончил. Хотя, честно говоря, мне кажется, что...